Всем здравствуйте! И снова канал Я Токарь. Изготавливаем втулку латунную. Вязкая латунь. Подрезка торца. Проточка по диаметру. Накатка. Здесь думал накатку ставить как бы не особо, как бы такой диаметр небольшой. Была канавка, канавочным рисунком изготовлена. Подрезка торца отрезным резцом и отрезка деталей. Сверление производится центровочкой сверлил вместе с паской и далее на всю длину детали. Под накаточку точится диаметр. Эти режимы можно, конечно, удвоить, но из-за некоторых тонкостей оборудования так лучше. Канавка как бы на ширину резца получается. Отрезаем с пасочкой также. Это сторона отрезки. С этой стороны мы начинаем изготовление изделия. Вот. Торцуем. Делаем отверстие. Паску внутреннюю торцуем. Паску делаем до накатки, протачиваем, делаем накатку, далее изготавливаем эту канавочку за один проход с пасочками по выходу сторон. И далее следует отрезка детали.